25 сентября, 4 часа дня. Сиджак. Собрали очередную кучу листьев и жгем. Попутно собираем орехи, которые падают. Натулечка собирает. Кузя ей помогает. Что-то он заинтересовался. Вот такая дихканская жизнь. Собираем орешки, лазим по деревьям. Жгем листья, опавшие осенние. Такая вот сельская жизнь. И каждый день одно и то же. В сентябре орехи падают, листья падают, мы их собираем. Идиллия.